Трипура Рахасья. Шри Даттатрея Авадхута. Трипура Рахасья считается одним из основных трудов по философии Адвайты. Предисловие переводчика. Этот древний эпос наряду с Рамаяной и Йога-Васиштхой является одной из 3 самых древних книг человечества, написанных на санскрите. Трипура означает 3 мира. Рахасья буквально трактуется как сокровенная сущность знания. Перед знакомством с этим трудом представляется не бесполезным ознакомиться с основными положениями Адвайта-веданты, одной из философских систем Индии, наиболее известной разновидности веданты. Основной тезис заключается в положении: Брахман реален, мир нереален. Джива – индивидуальная душа, и Брахман – суть одно и то же. В этом ключе система трактует знаменитое изречение Упанишад «Тат Твам Аси» – «Ты есть то». Ряд индологов считает именно Адвайта-веданту Шанкары естественной, логичной и наиболее точной трактовкой Упанишад. В Упанишадах наряду с трактовкой Брахмана как Творца мира, обладающего всеми возможными позитивными характеристиками, появилась тенденция считать, что в действительности к нему не приложимы вообще никакие характеристики. Но если подлинно реальная сущность неописуема, то, вероятно, описуемое нереально. Знаменитый индийский мыслитель Гаудапада показывает, что сновидение и реальный мир неотличимы друг от друга. Объекты реального мира – это тоже определенные представления и поэтому не субстанциональны. Они приходящие, а приходящее не может быть реальным. Они точно так же вплетены в человеческую деятельность, как объекты сновидений в нашу деятельность во сне. Пища, принятая во сне, не может утолить голод наяву, но и наоборот, реальная пища не может удовлетворить голод во сне. Далее, в реальном мире должны существовать причинно-следственные отношения, но таковые просто невозможны. Если следствие содержится в причине, то оно уже есть, возникновение его невозможно. Если же не содержится, то причина отлична от следствия и породить его не может. Аналогично, причина и следствие не могут быть ни одновременными, ни разновременными. Если данное следствие порождено некой причиной, она другой, та третьей и так далее, то налицо регресс в бесконечность. Если же в начале всего стоит одна вечная первопричина, то это опять-таки невозможно. Вечное не может породить невечное. Таким образом, многообразный мир не может считаться реальным,
и не мог быть сотворен реально существующим Творцом. Многообразие индивидуальных душ джив – одна из иллюзий. Реален только Брахман, истинный, сознательный и блаженный. Мокша, духовное освобождение, заключается в осознании своей тождественности Брахману. Ведущий представитель Веданты, религиозный реформатор и полемист, мистик и поэт Шанкара и его последователи уточнили, в каком смысле мир иллюзорен. Было введено понятие 3 уровней реальности. Парамартхика – истинная реальность, Вьявахарика – условная реальность и Пратибхасика – призрачная реальность. К Парамартхике относится только Брахман, только он единственно реален. Вьявахарика – это то, что обычно считается реальностью: материальный мир, множественность субъектов, Ишвара, владыка мира и его творец, религиозные установления. Все это не обладает подлинной реальностью, но не является и совершенно ложным хотя бы в силу общезначимости таких представлений. К Пратибхасике относятся сновидения, миражи и так далее, которые тоже в каком-то смысле реальны. Если нам что-то приснилось, то это действительно приснилось. Совершенно нереальные вещи, тучха, например, сын бесплодной женщины, не попадают ни под одну из таких категорий. Многие индологи считают шанкаровскую майю иллюзию объективной интерпретацией учения Упанишад о мире. Брахман сам по себе не является ни управителем, ни творцом видимого мира. Этот мир создается майей, совершенно особой сущностью, ни реальной, ни нереальной. Понятие майя играет в Адвайте такую важную роль, что саму эту философскую систему часто называют майявадой. Она лишена сознания, безначальна, не проявлена и неописуема. Майя создает упадхи, наложения, проекции, из-за которых джива видит себя отличным от брахмана и окруженным другими самостоятельными дживами, как на веревку в темноте накладывается образ змеи. Майя нереальна, ни нереальна и вообще неописуема. Мокша – освобождение, прекращение перерождений по Шанкаре возможно только при опоре на Веды, в особенности на их заключительную часть Упанишады. Строго говоря, Упанишады тоже принадлежат к уровню относительной истины, но занимают на этом уровне особое место. Они, говоря о Брахмане, не дают знания в обычном смысле, знания о некотором объекте. Брахман – чистый субъект, и объектом чего бы то ни было, в том числе объектом дискурсивного познания, быть не может. Приписывая Брахману логически несовместимые характеристики и утверждая его тождество с Атманом, высшим «я» человека, Упанишады разрывают обычный стиль мышления, кружащегося в пределах майи, уничтожают авидью, неведение и указывают путь к
Ум также необходим для правильного толкования вед, но без опоры на них он не может вывести из сансары. После ознакомления с ведами и правильного их истолкования наступает очередь йогической практики, благодаря которой человек непосредственно достигает освобождения. Практика осознавания своей тождественности Брахману – это джняна-йога, путь знания, самоосознания, на котором индивид с помощью своего ума отличает реальность от иллюзии. В Бхагавад-гите Кришна объясняет, что джняна заключается в правильном понимании кшетры, поля деятельности, то есть тела, и кшетраджни, знающего поля, то есть души. Знай же, о потомок Бхараты, что, находясь в каждом из тел, я также знаю их, и что понимание природы тела и знающего тела называется знанием, джняной. Таково мое мнение. Затем Кришна объясняет необходимость осознания разницы между полем деятельности и знающим поле. Те, кто смотрит на мир глазами знания, кто видит разницу между телом и знающим тело и может найти путь, ведущий к освобождению от рабства в материальном мире, достигают высшей цели. Достичь освобождения в этой жизни могут только те, кто изучает веды и практикует джняна-йогу. Не лишне отметить параллель Адвайта-веданты с буддизмом, особенно с Мадхьямикой. В Мадхьямике, как и в Адвайта-веданте, утверждается недвойственность адвайя, недвойственность мира, призрачность деления на сансару и нирвану. Подлинной реальностью признается шунья, пустота, о которой, как и о Брахмане, ничего нельзя сказать. То, что есть страдающие существа, тоже иллюзия. На высшей точке зрения все уже спасены, все находятся в нирване. Как в Адвайта-веданте все уже тождественны Брахману, нет ничего кроме него. К тому же Брахман в Адвайта-веданте – это мировое «я», в то время как шунья в некоторых взглядах буддизма также есть союз ясности, сознания и пустоты. Конечно, взаимовлияние буддизма и веданты имело место, но до полного слияния дело не дошло. Мадхьямика доказывает, что невозможно утверждать ни реальность, ни нереальность дхарм. И то, и другое решение приводит к логическим противоречиям. Единственно возможным она считает срединное решение проблемы. Дхармы ни реальны, ни нереальны, они пусты. Отсюда еще одно название Мадхьямики – Шуньявада, от слова шунья – пустота. Подлинно реальным могло бы быть лишь то, что обладало бы самобытием, свабхава, то есть существовало бы само по себе. Но именно такого бытия и невозможно допустить логически. Все существует лишь благодаря другому. И нет никакого конечного пункта, который мы могли бы считать первоосновой.
Отсюда же вытекает относительность вообще всех наших понятий и противоположений, даже противопоставление сансары и нирваны. Все философские концепции поэтому лишь путь к истине, но ни в коем случае не сама истина, которая усматривается только в йогическом созерцании. Отличием мадхьямики от брахманистской школы Адвайта Веданта является положительное решение вопроса о наличии объективного мира. В то время как йогачарьи Адвайта, признавая единство воспринимающего и воспринимаемого, решают проблему двойственности объекта и субъекта через отказ от реальности объекта. Мадхьямика признает существование объективного, при этом подчеркивая единство объективного и субъективного через пустотность шуньяту. В этой дискуссии мнение мадхьямиков состоит также в том, что хотя решение этого вопроса непроверяемо и недоказуемо, положительное мнение о существовании объективного мира более естественно и не ранит человеческую психику, в то время как отрицательное решение трудно для восприятия и понимания. В Трипура-Рахасью входит важнейший шактийский текст Видья-гита. В нем отражен диалог Шри Лалиты Деви с мудрецами, в котором затрагиваются глубочайшие грани брахмавидии. Это знание самой Шри. Лалита, Трипура-Сундари, одна из форм шакти женской творческой силы Шивы. Это Шакти-сварупа, внутренняя энергия Верховной Божественной Личности, вечно существующая в нем. Брахмана, а именно, она является самой близкой и изначальной формой Брахмана. Все мироздание, все формы, все действия, гуны является творением Трипура-Сундари. Именно посредством Трипура-Сундари Брахман проявляется в этом мире. Трипура-Сундари является повелительницей всех миров. Единственно, над кем она не имеет власти, это всепроникающий Брахман, потому что она и есть сама его власть и сила. В Саундарья-Лахари, в скобочках «Волна красоты», крупной тантрической работе Шанкарачарьи, говорится, что Брахма, Вишну и Шива создали свое космическое творение, когда высшая Шакти на доли секунды соединила свои брови. Деви присутствует в трех тонких энергетических каналах – Нади, Иди, Пингали и Сушумне. Она правитель трех Шакти – Ичха, Джняна и Крия – намерения, знания и действия. Она проникает во все три мира – небеса, землю и ад. Она управляющая всех трех тел – стхула, сукшма и карана – грубая, тонкая и причинная. Она присутствует в трех состояниях – джаграт, свапна и сушупти – бодрствование, сон со сновидениями и глубокий сон. Хотя она и первичнее гун, она проникает во все три гуны материальной природы – саттву, раджас и тамас. Любовь и радость и естественные качества красоты. Чхандогья Упанишада говорит, что тоска и желание – источник боли, в том, что, конечно, и не содержит счастья.
Один Бог может производить счастье, когда счастье принимает форму. Это форма Сундари, Сарвага Сундари, кто обладает всей полнотой красоты, счастья и совершенства. Именно Трипура Сундари является источником. Божественная Мать Трипура Сундари помогает людям в их поиске и ведет их в каждом действии. По ее милости и джива, духовное вечное живое существо душа, достигает освобождения. Именно по милости Трипура Сундари завеса Майи, которую плетет Трипура Сундари, удаляется. Подпись Матвеев. Предисловие к английскому изданию. Трипура Рахасья – древний, один из основных текстов Адвайты, написанный на санскрите. Бхагаван Шри Рамана Махарши настоятельно рекомендовал его для изучения. До настоящего времени не существовало английского перевода этого священного писания. Данный перевод был сделан Мунгалой Вентакарамайей, в скобочках с вами Раманандой Сарасвати, в 1938 году. Эта книга не из тех, которые, однажды прочитав, откладывают в сторону. Стихи Писания полны божественного нектара, способного утолить жажду любого серьезного искателя истины, который станет неоднократно размышлять над их значением, следуя истинным порывам постичь учения. Ясные и четкие строки собрания предлагают очаровательные истории и удивительные аналогии, охватывающие весь спектр духовного учения. Трипура Рахасья – это ценное дополнение к адвайтическим текстам, изданным Шри Раманамашрамом, и мы испытываем большое удовлетворение от выпуска данного издания на благо всех тех, кто искренне стремится познать истинную природу самости. Подпись Шри Раманамашрам, Тируванамалai, 25 апреля 2006 год, 56-й день Арадханы. Введение. Шри Трипура Рахасья – древний труд, написанный на санскрите, который издавался по всей Индии. Самое последнее и самое лучшее издание этой работы было выпущено в санскритской серии Каши в 1925 году. Считается, что ранее эта книга была напечатана и выпущена в виде отдельных листов. Существовало также издание в книжной форме, выпущенное в Бельгии в конце прошлого столетия. Сноска. К сожалению, оригинальный санскритский текст, по-видимому, не издавался в течение нескольких лет. То, насколько этот труд почитается за его священность, можно увидеть по оценке, которая дается в предисловии к Махатмья-кханди. Сначала Махадева преподал высшую истину Вишну, который в свою очередь преподал ее в небесных сферах Брахме. Позже Вишну воплотился на земле как Шри Даттатрея, Господь Авадхут, отреченных мудрецов, и преподал ее Парашураме, добавив при этом предписание о том, что она должна быть сообщена Хиратаяне, который позже бы обратился к тому в поисках истины. Сноски. Авадхута –
человек, полностью преодолевший двойственность материального мира. Аватхуты, освободившись от всех мирских страданий и обязанностей, живут и действуют, ни к чему не привязываясь и ни о чем не беспокоясь. Это чистые и простые, как дети, личности. Аватхута не отождествляет себя со своим телом и умом. Он достиг наиболее чистого уровня сознания, доступного индивидуальной душе Дживи в человеческом воплощении. Парашурама переводится как рама с топором. Это шестая аватара Вишну в виде воина, держащего лук и боевой топор. Вишну пришел как Парашурама с целью избавить варну брахманов от тирании кшатриев. Парашурама поклялся отомстить варне кшатриев и уничтожил всех кшатриев на земле 21 раз. В отличие от предыдущих воплощений, где Вишну прояснял смысл создания Земли, жизни и первого человека, в этот раз он явил акт создания божественного порядка. Возвращаюсь к тексту. Сначала Махадева преподал высшую истину Вишну, который в свою очередь преподал ее в небесных сферах Брахме. Позже Вишну воплотился на земле как Шри Даттатрея, Господь Аватхут, отреченных мудрецов, и преподал ее Парашураме, добавив при этом предписание о том, что она должна быть сообщена Харитаяне, который позже бы обратился к тому в поисках истины. Харитаяна – святой мудрец, записавший Трипура Рахасию. Парашурама осознал самость под руководством Шри Датты и пребывал в местечке Малая-Хилл в Южной Индии. Тем временем на берегах реки Сарасвати жил один брамин по имени Суманта. У него был сын по имени Аларка, который часто слышал, как отец звал его мать Джаи Айи. Будучи ребенком, он также звал свою мать именем Айи. Он умер в детстве, и его последними словами на смертном ложе были лишь «Айи, Айи». Этот звук является для богини священным. Будучи произнесенным со всей невинностью и чистотой ума, он даровал неожиданную заслугу умирающему ребенку. Позже он был рожден как Суметха, сын Хариты. Харитаяна – его родовое имя, оно означает «сын Хариты». Еще раз обращаюсь к сноске. Харитаяна – это святой мудрец, записавший Трипура Рахасию. Его духовность развивалась по мере его роста, и он обратился к Парашураме, чтобы учиться у него наивысшему благу, который в свою очередь передал ему знания, которое сам получил от Даттатреи. Парашурама также сказал ему, что его учитель предсказал собирание Харитаяной знания высшей истины на благо всего человечества. Харитаяна служил Шри Минакши в храме города Мадураи в Южной Индии. Сноска. Минакши переводится как «рыбьеглазая», одна из аватар супруги Шивы, богини Парвати. В тамильском эпосе Шилападикарам Минакши описывается как богиня-воительница с полумесяцем в волосах, с двумя руками. В левой руке Минакши держит цветок лотоса,
а в правой меч. Правая сторона ее тела малинового цвета, а левая черноватого. Возвращаюсь к тексту. Харитаяна служил Шри Минакши в храме города Мадураи в Южной Индии. Ему явился Нарада и сказал, что он пришел из Брахмалоки, чтобы увидеть то, что Харитаяна собирался представить миру в форме итихасы, содержащей наивысшую духовную истину. Сноска. Нарада – полубожественный мудрец, автор нескольких гимнов Ригведы. Нарада причисляется к 7 великим мудрецам Саптариши. Он известен тем, что предрек грядущее рождение Кришны и первым научил людей знаниям в математике, астрономии и земледелии. Нарада описывается как монах-путешественник, который обладает мистической силой, позволяющей ему свободно путешествовать с одной планеты Локи на другую в материальной вселенной, а также посещать планеты духовного мира Вайкунтхи. Он носит с собой вину, музыкальный инструмент, играя на котором поет гимны, молитвы и мантры, прославляющие Вишну и Кришну. В Пуранах Нарада упоминается как один из 12 махаджанов или великих преданных Господа. Брахмалока – мир Брахмы, верхний рай, 7-е небо – обитель Брахмы. Брахмалока располагается на вершине горы Меру или высоко над нею. В Брахмалоку попадают те смертные, которые при жизни отличались исключительной праведностью и за это избавились от бесконечной цепи рождений сансары. Они живут в созерцании истины и состоянии вечного блаженства. Итихасы переводится «так именно было». Почитаемые древнеиндийские эпические произведения. Итихасы представляют собой одни из самых древних эпических памятников мировой литературы и являются базовыми священными текстами. Возвращаюсь к тексту. Харитаяна служил Шри Минакши в храме города Мадураи в Южной Индии. Ему явился Нарада и сказал, что он пришел из Брахмалоки, чтобы увидеть то, что Харитаяна собирался представить миру в форме итихасы, содержащей наивысшую духовную истину. Харитаяна был изумлен и спросил, каким образом великий святой ожидает от него подобных свершений. Нарада сказал: в Брахмалоке было собрание святых. Маркандея вопросил Брахму о священной истине. Сноска. Маркандея – это ведический мудрец, которого почитают во всех основных направлениях индуизма. Описывается в Пуранах как великий преданный Вишну или Шивы. Возврат к тексту. Нарада сказал: в Брахмалоке было собрание святых. Маркандея вопросил Брахму о священной истине. Брахма сказал, что она будет дадена тобой в форме священной книги. И поэтому я явился, чтобы просить тебя об этом. Харитаяна пребывал в недоумении и заявил о своей неспособности воспроизвести священную истину, которую он получил от Парашурамы.
Тогда Нарада стал медитировать на Брахму, который появился перед ними и спросил, что происходит. Когда Нарада изложил ему суть дела, Брахма обратился к Харитаяне и благословил его, наделив способностью писать книгу со скоростью 4 глав в день. Он также упомянул о прошлом Харитаяны и объяснил его нынешнюю неспособность вспомнить то, чему тут научился, случайным и недисциплинированным произнесением его прошлом воплощения священного слога. Затем Брахма повелел Нараде первым прочесть по завершении труд Харитаяны. Таким образом, эта работа была написана Харитаяной, и в его честь она также называется Харитаяна Самхита. Считается, что она состоит из 12 тысяч шлок и разбита на 3 части. Махатмья-кханда, раздел о величии Шри-Деви, Джняна-кханда, раздел о высшей мудрости, и Чарья-кханда, раздел о поведении. Из них первая часть состоит из 6687 шлок, вторая из 2163 шлоки. Объем третьей части проследить невозможно. Первый раздел о величии содержит вступление ко всей работе, а последний раздел посвящен в основном проявлениям самости в образе Дурги, Кали, Лакшми, Сарасвати, Лалиты, Кумари и так далее, а также их подвигам, описание которых можно найти в Брахманда-пуране, Маркандея-пуране и Лакшми-тантре. Текст работы включает в себя основное содержание таких писаний, как Дурга Сапсатати и Лалита Упакхаяна. Шри-видья, поклонение самости как богини, есть священная традиция, прослеживаемая до Вед. Выделяется 2 основных ее деления, известные как Кадивидхья и Хадивидхья. Первое практиковалось Индрой, Чандрой, Ману, Куберой и так далее. Оно проще второго и более широко распространено. Второе деление практиковалось Лопамудрой и было одобрено мудрецом. Здесь сноска. Лопамудра означает потеря и знак красоты. Жена великого мудреца и подвижника Агастьи. Агастья ради спасения живых предков нуждается в сыне. Не найдя достойной его женщины, он создает девочку необычайной красоты и ума по имени Лопамудра. Заимствуя у каждого живого существа лучшее, что в нем есть. Лопамудра воспитывается у царя Видарбхов, и, наконец, Агастья берет ее в жены. Обручившись, они живут в лесу. Трипура Рахасья, иначе Харитаяна Самхита, начинается словами Ом Намаха, приветствие Аум, а заканчивается Шри Трипура Раива, Хрим, Трипура – это только Хрим. Аум хорошо известен как священный слог, обозначающий самость
во внекачественной форме. Так же, как хрим – это священный символ, обозначающий то же самое, как богиню. Таким образом, текст книги заключен между этими двумя символами, самыми священными в Ведах, и данный текст в той же мере освящен. В Сутрабхашье, комментарии на Брахма-сутре, Шри Шанкара с одобрением использовал историю Самварты, в скобочках в том виде, как она приводится в Трипура-рахасье, в своем комментарии на Апича-самрята сутру. На санскрите существует яркий комментарий на Харитаяна-самхиту. Он называется Татпарья-дипика и был написан в 4932 году Кали-юге, то есть в 1831 году нашей эры, неким Дравидом Шринивасом, сыном Видьянатхи Дикшиты из деревни Махапушкара, находящейся в Южной Индии. Что же касается философии Трипура-рахасьи, то нет никакой реальной причины отделять ее от Веданты. Ученые, однако, называют эту систему тантри, тантрической или шакта, шактийской, и указывают на некоторые очевидные различия между ней и Адвайта-ведантой. Эта система учит, что высшая реальность есть нечто иное, как абстрактный разум. Разум означает здесь самосияние, а термин «абстрактный» обозначает его неограниченную природу. Никакой другой фактор, способный раскрыть его, не может быть признан существующим отдельно от него. Кажущееся разнообразие обусловлено только вимаршей, грубым аспектом его абсолютной свободы, известной как сватантра, который время от времени раскрывает чистую сущность как космос, а в остальное время оттягивает от себя и остается непроявленным. Сноска. Вимарша. Обдумывание, проверка, испытание, исследование, анализ, рефлексия, ум. Составляющая дискурсивного на начальном этапе духовной практики, когда адепт знакомится с основаниями учения, правилами и методами знаний. Сватантра – собственная суть, основа. Возврат к тексту. Абстракция и проявление присущи чистой самости. Этим двум аспектам соответственно даны имена Шива и Шакти. Не может быть никакого проявления за пределами высшего разума. Следовательно, космос и самость – суть одно и то же. Они – различные модусы реальности. Реализация истины весьма проста, и для нее требуется только постоянное памятование этих строк. То, что реальность не является несовместимой с данным миром и его явлениями, и что кажущееся неведение данной истины само по себе есть результат реальности, поэтому нет ничего, кроме реальности. Сотворение и растворение – это циклы самовыражения и абстракции, обусловленные сватантрой. В состоянии растворения нет санкальпа-викальп, модификаций. Сноска. Санкальпа – это решение, решимость,
определенные намерения, выраженные в краткой форме, внутренняя убежденность, дошедшая до глубин подсознания, которая регулярно воспроизводится так, что становится реальностью. Викальпа – это воображение, один из 5 типов мыслей вритти, присущих низшему уму читта. Мы обладаем способностью распознавать воображение как таковое, как воспроизведение виденных ранее образов или их комбинаций в области умственного зрения. Поэтому можно говорить о воображаемых предметах как о существующих в разуме. Чит – это знание. Возврат к тексту. В состоянии растворения нет санкальпа-викальп, модификаций, и самость пребывает как чит в абсолютной чистоте и неизменности. Самость однородная и нераздельная. Наклонности индивидуумов предыдущей кальпы цикла творения остаются неосознаваемыми, но пребывают в потенциальном состоянии, ожидая своего альтернативного проявления. Сноска. Кальпа. Кальпа – это день Брахмы, продолжающийся 4,32 миллиарда лет и состоящий из 1000 махаюг, периодов по 4 юги. По прошествии этого периода наступает ночь Брахмы, равная по продолжительности дню. Ночь знаменует собой уничтожение мира и гибель девов. Таким образом, божественные сутки длятся 8,64 миллиарда лет. Месяц Брахмы состоит из 30 таких суток, 30 дней и 30 ночей, что составляет 259,2 миллиарда лет. А год Брахмы, огромная цифра, из 12 месяцев. Брахма живет 100 лет, или 311 триллионов 40 миллиардов лет, но по прошествии которых умирает, и весь материальный мир уничтожается. Во время этого великого уничтожения Махапралаи прекращает существование космос. Согласно Бхагавата-пуране, после того, как заканчивается жизнь Брахмы, весь космос входит в тело Махавишну, заканчивая тем самым свое существование. По прошествии периода времени, равного жизни Брахмы, космос опять проявляется. Из тела Махавишну выходят бесчисленные вселенные, в каждой из которых рождается Брахма, и начинается новый цикл кальп. Каждая кальпа делится на 14 периодов манвантар, продолжающихся по, огромная цифра, 306 723 лет с интервалами в 1 851 429 лет между ними. Возврат к тексту. Наклонности индивидуумов предыдущей кальпы, цикла творения, остаются неосознаваемыми, но пребывают в потенциальном состоянии, ожидая своего альтернативного проявления. Тенденция в сторону проявления – это майя, которая позже проявляется как авидья, неведение, когда предрасположенности пребывают в своем полном раскрытии. Сноска. Майя. Иллюзия, видимость. Особая сила, шакти или энергия, которая одновременно скрывает истинную природу мира и обеспечивает многообразие его проявлений.
Майя является иллюзией не потому, что она лишена бытия, а от того, что она приходящая. Человек из-за своего неведения о виде строит в уме ложное представление о существующем мире. Такое представление о мире и есть майя. Человек часто пытается такое представление о мире натянуть на реальный мир и в результате предается иллюзии майи. Майя – это созданная Творцом иллюзия, череда перемен, цепь страданий, и целью адепта является путем отречения от соблазнов, постижения высшего начала, преодолеть цепь майи, выйти из бесконечного круговорота сансары. Авидья – отсутствие знания, неведение. Незнание – исходная омраченность сознания, являющаяся корневой причиной неподлинного восприятия мира и противодействующая постижению сущности бытия. Возврат к тексту. Чит, майя и авидья – таким образом суть одна и та же реальность. Космос есть выражение в среде сознания, и таким образом он не нереален, каким некоторые хотели бы его видеть. Здесь реальность космоса утверждается в силу среды его проявления, то есть сознания, что не противоречит утверждению о том, что формы и так далее суть нереальны. Следовательно, между тантрой и ведантой нет фундаментального различия. И все же пандиты говорят, что майя в веданте сделана подвластной брахме, что ее применение ограничено грубым проявлением, и что она, следовательно, груба и при окончательном анализе превращается в пустоту. В то время как, согласно тантре, майя – это аспект реальности, и она должна при окончательном анализе превращаться в чит. Это не может быть обоснованным возражением. Ибо где находится вышеупомянутая пустота, она должна обращаться в чит. Любимый пример мира как образа, отраженного в сознании, подобно отражениям в зеркале, является общим для обеих систем. Не пытаясь искать различия там, где их нет, пусть искренний ученик использует безошибочную проверку покоя ума, вызванную различными способами выражения реальностью, и будет удовлетворен и счастлив. С вами Рамананда Сарасвати. Молитва посвящается Бхагавану Шри Рамана Махарши. Приветствие Шри Рамане, живому памятнику вечной истины, прямому доказательству невыразимого. Пусть Твои священные стопы приведут меня в обитель Шри Трипуры. Да будут благословенны Твои священные стопы. Да будет благословенно Твое присутствие. Да будут благословенны те, кто дорог Тебе. Да будет благословенно все, что связано с Тобой.
Да будет благословенна Мать-Земля, на которой ты пребываешь. Да будет благословенна Вселенная, вращающаяся вокруг тебя. Воплощенная любовь Маники Вачакары. Сноска. Маника Вачакар – один из великих мудрецов Тамилнада, святой, поэт, ученый. Возврат к молитве. Воплощенная любовь Маники Вачакары, сущность богов и мудрецов, обретшая форму, утешение несчастных, прибежище угнетаемых, помощь кротким, голос немых, величие всех, а воплощение вет. Приветствие тебе, слава тебе, о, знак мира, предел полного блаженства. Вводное замечание. Джамадагни был святым брамином, который жил в лесу со своей женой Ренукой и сыновьями, из которых Парашурама был самым юным, самым известным и отважным. Страной тогда правили хайхаи, некий клан кшатриев. Некоторые из них ввязались в битву с Парашурамой, но потерпели поражение. Больше они не осмеливались бросать ему вызов. Но их злоба, однако, никуда не исчезла, и они не могли сопротивляться своему желанию отомстить. Они воспользовались случаем, когда Парашурама был далеко от хижины отшельника, и напали и убили его святого отца. По возвращении сыновей мать рассказала о дерзком убийстве святого. Она также хотела, чтобы тело ее мужа было кремировано на берегу Ганга, чтобы она смогла выполнить сати, возведя погребальный костер. Сноска. Сати – похоронная ритуальная традиция, в соответствии с которой вдова подлежит сожжению вместе с ее покойным супругом на специально сооруженном для этого погребальном костре. Возврат к тексту. Парашурама поклялся, что он очистит землю от вероломных кшатриев. Он положил на свое плечо тело отца, обнял мать и отправился к Гангу. Когда Парашурама шел через лес, один Авадхута по имени Даттатрея увидел Ренуку и остановил юношу, который ее нес. Авадхута обратился к Ренуке как к воплощению Шакти, исполненной беспрецедентной мощи, и поклонился ей. Она благословила его и рассказала ему о своей жизни на земле и о своем решении ее закончить. Она также посоветовала своему сыну по необходимости обращаться к Даттатрее за помощью. Парашурама продолжил свой путь и исполнил волю своей матери. Он бросил вызов всем кшатриям в стране и всех их убил. Их кровь была собрана на Курукшетре, и Парашурама исполнил с ней обряд жертвоприношения предкам. Его мертвые предки явились и посоветовали ему воздержаться от кровной мести. Так он удалился в горы и жил как отшельник.
Прослышав однажды о мастерстве Рамы, он снова воспылал гневом и вернулся, чтобы бросить тому вызов. Рама был рожден от Дашаратхи, который, хотя и был кшатрием, при помощи уловки избежал гибели. Рама принял вызов Парашурамы и победил его. Парашурама вернулся в свою обитель удрученным. По пути он встретил Авадхуту по имени Самварта, брата Брихаспати. Позже он встретился со Шри Даттатреей, который наставил его поистине и привел к спасению. Даттатрея. Жила некогда благочестивая жена, муж которой был, однако, распущенным негодяем. Эта пара невольно потревожила Риши Мандавью, который был насажен на копье обманутым царем. Сноска. Мандавья был могущественным йогином, способным на великие подвиги. Стоя неподвижно с поднятыми руками под деревом, что росло при входе в ашрам, он соблюдал обет безмолвия. Однажды, когда мудрец совершал свою аскезу, в ашрам с украденными драгоценностями ворвалась шайка грабителей. Преследуемые большим отрядом стражников, испуганные воры быстро спрятали свою добычу в хижине мудреца, а сами скрылись в том же месте. Прибывшие стражники увидели отшельника, который стоял молча с поднятыми руками. Начальник стражников спросил: «О, Брахман, ты не видел, куда побежали грабители? Куда бы они ни направились, мы должны немедленно последовать за ними». Не отвечая на эти вопросы, мудрец продолжал соблюдать обет безмолвия. Он так и не сказал стражникам ни одного слова. Стражники обыскали хижину и сразу же нашли грабителей со всех их добычей. Они заподозрили отшельника в сообщничестве, задержали его и вместе с грабителями отвели к царю. Царь приказал казнить и мудреца, и грабителей. Не понимая, что Мандавья святой отшельник, палачи посадили его на копье и оставили в этом положении. Но хотя Мандавья, насаженный на копье, провел долгое время без еды и питья, он не умер. Возврат к тексту. Жила некогда благочестивая жена, муж которой был, однако, распущенным негодяем. Эта пара невольно потревожила Риши Мандавью, который был посажен на копье обманутым царем. Риши, испытывая невыносимые страдания, но не подвластный смерти, проклял их и предрек, что муж умрет на восходе солнца, а жена останется вдовой. Вдовство – самая страшная участь для жены в Индии, хуже, чем смерть. Силой своей преданности мужу жена сопротивлялась проклятию Риши. Солнце не могло подняться, и боги были совершенно бессильны что-либо сделать. Тогда боги созвали совет и решили обратиться к Анасуе, идеальной жене, чтобы попросить ее обуздать непокорную женщину. Сноска. Анасуя
переводится как «свободная от зависти и ревности». Жена древнеиндийского ведийского мудреца Атри. Анасуя жила вместе со своим мужем в маленьком ашраме в южной части леса Читракуты. Она была очень добродетельной и аскетичной, что позволило ей обрести огромные мистические силы. Она была прекрасна и целомудренна. Описывается, что даже девы, боги, боялись, что в результате ее великой аскезы она может овладеть их царством. Они говорили, что даже солнце и огонь прислуживают ей, и она может наложить проклятие на любого обитателя Вселенной, если тот сделает что-то неправильно. Возврат к тексту. Тогда боги созвали совет и решили обратиться к Анасуе, идеальной жене, чтобы попросить ее обуздать непокорную женщину. Анасуя пообещала той женщине, что вернет ее мертвого мужа к жизни, и таким образом дело закончится для всех удовлетворительным образом. 3 главных бога тогда согласились родиться как сыновья Анасуи. Брахма родился как Луна, Шива как Дурваса, а Шри Нараяна как Датта. Последнего также называют Даттатреей. Вторая часть слова – это родовое имя, выведенное из имени Атри, мужа Анасуи. Шри Даттатрея – пионер в линии божественных учителей, воплотившихся на земле. Глава номер 1. Вопрошание Бхаргавы. Шлока 1. Приветствие Аум, единому Брахману, изначальной и блаженной причине, трансцендентное сознание, сияющее как единственное зеркало удивительной Вселенной. Примечание. Единый и единообразный Брахман, который символизируется звуком Аум, поляризуется как Сат-Чит Ананда, принимая формы Парамешвари, которая в своей кристальной чистоте показывает различные явления, двигающиеся по спирали в равновесии внутри нее. Таким образом, нейтральный Брахман и поляризованный Брахман взаимозаменяемы. Идея зеркала подразумевает неразделенность объекта и субъекта, сознательного существа. Сноска. Сат-Читананда – бытие, знание, блаженство. Термин, который используется для описания природы безличного Брахмана или личностного аспекта Бога. Сат-Читананда рассматриваются как 3 атрибута, каждый из которых тождественен с 2 другими, а их различение в человеческом сознании вызвано майей и ошибочно. Парамешвари – энергия всемогущего Бога. Шлока номер 2. Харитаяна сказал: «Пребывая в безмятежности, ты слышал это, о Нарада, Махатмью величия Шри Трипуры, которая учит пути к трансцендентности». Примечание. Так называется последняя часть этой книги. Первая часть повествует о Деви, Шакти, Шри Трипуре, поклонении ей и ее милости. Слово Трипура означает буквально 3 града. Это 3 состояния – Джаграт, Свапна и Сушупти. Сноска. Джаграт –
Это состояние бодрствования, в котором человек воспринимает и осознает объекты внешнего мира посредством чувств и способен думать и действовать в соответствии с этим осознанием. Свапна – состояние сновидения, в котором существуют только субъективные умственные образы объектов. При этом отсутствует контроль над этими образами, телесные страдания и удовольствия. Возврат к тексту. Скрытое сознание, пребывающее за всеми этими состояниями, остающееся незатронутым, метафорически называется пребывающей госпожой по имени Шри Трипура. Способность к воспроизведению, в результате которой порождаются новые существа, и связь альтруистической любви, соединяющая потомство с родителями, персонифицируется в матери. Отсюда окончание женского рода в имени Трипура. Путь к трансцендентности означает то, что интерес к Трипуре очищает ум и порождает стремление к поискам истины. Слушатель теперь пригоден для последующей беседы о мудрости. Шлока номер 3. Сейчас я расскажу о мудрости. Она уникальна, потому что тот, кто внимает ей, будет навсегда освобожден от страданий. Шлока номер 4. Это сконцентрированный экстракт сути ведического, вайшнавского, шиваитского, шактийского и пашупатского преданий, полученный после глубокого изучения их всех. Шлока 5.7. Никакой другой курс не окажет на ум столь сильного воздействия, как этот курс о мудрости, который однажды был преподан Парашурами блистательным учителем Даттатреей. Это учение было рождено из его собственного опыта, логического по смыслу и совершенно уникального по природе. Тот, кто не способен постичь истину даже после слушания этого, должен быть признан неразумным глупцом, которого нужно отнести к неразумным и проклятым богам. Сам Шива не сможет вселить в такого человека мудрость. Шлока номер 8. Сейчас я приступаю к изложению этого несравненного учения. Слушай. О жития мудрецов, самые священные вещи на свете. Шлока 9.11. Мне также служил Нарада, чтобы постичь это от меня, потому что служение мудрецам позволяет постичь присущую им доброту, так же как обоняние помогает человеку обнаруживать характерный аромат мускуса. Когда Парашурама, сын Джамадагни, обладающий уже чистым умом и являющийся благонравным ко всем, слушал святое учение Трипуры из уст Даттатреи, он растворился в преданности, которая все больше и больше наполняла его. Его ум становился все чище и чище. Шлока 12.13. Затем, когда его ум успокоился, его глаза вспыхнули в экстазе, а волосы встали дыбом, как если бы его экстаз не мог сдерживаться внутри него, но должен был вырваться наружу через поры его тела.
Он тогда пал ниц перед своим учителем Даттой. Шлока 14. А потом он снова поднялся и, переполняемый экстазом, сказал, захлебываясь от волнения: «Насколько я удачлив, насколько я благословлен Твоей милостью, о Господь!» Шлока номер 15. И то необъятное величие по имени Шива, которое воплотилось здесь, как мой гуру, поистине милостиво ко мне, блаженство, обретаемое Его милостью, даже наслаждения Господа творения предстают никчемными и не стоящими внимания. Шлока номер 16. Разве Бог смерти поистине не растворяется в самости, если только учитель недоволен своим учеником? То Всевышнее Существо поистине милостиво, и столь же милостив мой учитель по причинам, неизвестным мне. Примечание. Значение этого стиха заключается в том, что гуру, будучи Богом, есть воплощение сострадания, и он не нуждается в какой-либо побудительной причине, чтобы явить свою милость. Шлока номер 17. Обретя милость гуру, я обрел все. Ты сейчас милостиво раскрыл мне величие Трипуры. Шлока номер 18. Теперь я страстно желаю служить ее трансцендентному величию. Будь милостив, учитель мой, скажи мне, как это должно совершать? Шлока 19:22. Будучи спрошенным об этом, гуру Датта удовлетворился тем, что Парашурама, чье рвение и преданность поклонению Трипуре были столь сильными, годен к обучению и должным образом посвятил его в практику служения ей. После посвящения в правильную практику, которая священнее всех остальных практик и ведет непосредственно к осознаванию, Парашурама последовательно узнал из сладостных уст Шри Гуру все детали, относящиеся к речениям, образам для служения и различным медитациям, подобно пчеле, собирающей нектар с цветов. Бхаргава, то есть Парашурама, был переполнен радостью. Шлока 23. Затем, получив позволение своего святого учителя, он возжаждал практиковать священное знание. Он обошел вокруг своего учителя, выразил ему почтение и удалился к холму Махендра. Примечание. Уважительный и мирный обход по часовой стрелке – это знак уважения тому, кто находится в центре. Шлока 24. Там, построив чистую и удобную обитель отшельника, он на 12 лет погрузился в служение Трипуре. Шлока 25. Он непрестанно созерцал образ Святой Матери Трипуры, выполняя в то же самое время свои повседневные обязанности и специальные церемонии, связанные со служением ей и произнесением мантр. Таким образом, 12 лет пролетели как один миг. Затем однажды, когда сын Джамадагни восседал в непринужденной позе, он погрузился в грезы. Шлока 27. Раньше я не понимал даже малую часть из того, что говорил мне Самварта, которого я встретил на своем пути. Шлока 28. Я также забыл то, о чем я спрашивал своего гуру.
я услышал от него святое учение Трипуры. Шлока 29. Но мне не ясно то, что Самварта сказал в ответ на мой вопрос о творении. Шлока 30. Он упомянул историю Калакрита, но не стал продолжать, зная, что я еще не готов к этому. Шлока 31. Даже теперь я ничего не понимаю о работе Вселенной, откуда она появилась во всем своем великолепии. Шлока 32. Где она заканчивается? Как она существует? Я считаю, что она приходящая. Шлока 33. Но мирское кажется вечным. Почему это именно так? Все происходящее кажется достаточно странным, чтобы не размышлять о нем. Как странно, все это можно сравнить со слепцом, которого ведет другой слепой. Мой собственный случай является в этом отношении примером. Я даже не помню того, что произошло в моем детстве. Я был другим во времена своей юности. И снова я изменился во времена своей зрелости. А сейчас я еще больше отличен от того, кем был прежде. Таким образом, моя жизнь постоянно меняется. Мне не ясно, какие плоды были обретены в результате всех этих перемен. Цель оправдывает те средства, которые люди признают годными согласно своим характерам в различных климатических условиях и в различные времена. Что они обрели посредством этого? Счастливы ли они? Обретение – это только то, что считается таковым легкомысленными людьми, но я, однако, не могу согласиться с этим, видя, что даже после обретения так называемой цели все снова и снова совершаются дальнейшие попытки. Примечание. Так как в обретении нет прочного удовлетворения, то оно недостойно того, чтобы к нему стремиться. Хорошо, почему же, достигнув одной цели, человек стремится к другой? Следовательно, то, к чему всегда стремится человек, должно рассматриваться как единственная реальная цель, будь это доступ к обретению наслаждений или устранению боли. Не может быть ничего иного, пока наблюдается причина к приложению усилий. Чувство потребности в деятельности ради обретения счастья, будучи признаком страдания, есть страдание из страданий. Откуда могут появиться наслаждение или избавление от боли, пока оно присутствует? Такое наслаждение подобно мазям, облегчающим боль, которые наносятся на ошпаренную часть тела, или на наслаждение от объятий любимой, когда человек лежит с грудью, пронзенной стрелой, или сладостные мелодии, которые слышит находящийся при смерти больной. Только те счастливы, кто не вовлечен ни в какую деятельность. Они полностью удовлетворены, самодостаточны и испытывают счастье, которое распространяется по всем порам их тела. Если другие и испытывают отдельные моменты радости, то они подобны наслаждениям, которые испытывает человек от вдыхания приятного аромата цветов, когда он при этом корчится от
от нестерпимой боли в животе. Как глупы люди с их бесчисленными обязательствами, вечно занятые поисками подобных моментов наслаждений в этом мире. Что мне сказать о совершенстве непроницательных людей? Они стремятся достичь счастья в результате напряженного пересечения бесчисленных препятствий. Нищий на улице тратит столько же времени ради получения счастья, сколько и могущественный император. Каждый из них, достигнув своей цели, чувствует себя счастливым и считает себя благословенным, как будто бы достиг цели жизни. Я также невольно подражал им, подобно слепцу, следовавшему за слепым. Хватит этого безумия. Я тотчас же вернусь к океану милости, своему учителю. Изучив у него то, что должно быть познано, я пресеку океан сомнений на лодке его учений. Приняв такое решение, Парашурама с чистым умом немедленно спустился с холма в поисках своего учителя. Быстро достигнув горы Гандхамадан, он нашел гуру сидящим в Падмасане, и гуру как будто озарял собой весь мир. Сноска. Падмасана, поза лотоса – одна из самых важных полезных йогических асан. Он простерся перед учителем и, держа стопы гуру своими руками, он прикоснулся ими к своей голове. Когда Парашурама так приветствовал своего учителя, Даттатрея дал ему свои благословения. Его лицо озарилось любовью, и он повелел ему подняться, говоря: «Дитя, встань! Я вижу, что ты вернулся после долгого отсутствия. Скажи мне, как ты? В добром ли ты здравии?» Он поднялся по велению его гуру и уселся прямо перед ним, как ему было указано. Складывая руки в приветствии, Парашурама заговорил с наслаждением. Примечание. Складывание вместе двух ладоней с вытянутыми большими пальцами в сторону собеседника есть знак уважения. Парашурама заговорил с наслаждением. «Шри Гуру, океан сострадания, разве способен кто-либо из тех, кто пропитан твоей добротой, когда-либо быть сокрушен болезнями, даже если так распорядится судьба? Как может жгучая боль болезни коснуться того, кто пребывает в прохладной луне твоей нектароподобной доброты?» Примечание. Луна считается хранителем нектара, который вкушает питри, умершие предки. Я чувствую себя счастливым телом и умом, освежаемый твоей добротой. Ничто не беспокоит меня, кроме желания оставаться в непрерывном контакте с твоими святыми стопами. Один только вид твоих святых стоп делает меня совершенно счастливым. Но есть несколько давнишних сомнений в моем уме. С твоего милостивого позволения я желаю их высказать. Выслушав слова Парашурамы, Даттатрея, океан доброты, был доволен ими и сказал ему:
Спрашивай немедленно, о Бхаргава, то, что ты столь сильно хочешь узнать и о чем ты столь долго размышляешь. Я доволен твоей преданностью и отвечу с радостью на твои вопросы. Так заканчивается первая глава, известная как вопрошание Бхаргавы в Шри Трипура Рахасье. Глава номер 2. Обязывающее чувство по отношению к действию осуждается, а исследование рекомендуется. Получив такое наставление, Парашурама, снова приветствуя сына святого Атри, начал спрашивать: «Бхагаван, дорогой и почитаемый учитель, о всеведущий, океан сострадания, однажды, имея серьезную причину, я испытал гнев в отношении правящего класса. 21 раз я обошел страну, нещадно истребляя их всех, не исключая грудных детей и тех, кто еще был в чреве, собирая их кровь в озеро. Мои предки были довольны моей преданностью им, однако они приказали мне прекратить эту бойню. Мой гнев, в конце концов, утих. Услышав о прославленном Раме, самом воплощении Хари в Айодхе, мой гнев снова вспыхнул. Ослепленный яростью и гордящийся своим мастерством, я бросил ему вызов. Я был побежден тем великим Господом, и моя гордость была усмирена. Между тем, в силу присущей ему доброты, он оставил мне жизнь и отпустил меня, потому что я был брамином. Когда я возвращался, униженный поражением, я осознал суетность и путей этого мира. И вдруг я повстречал Самварту, Господа Авадхутов, и интуитивно признал его огнем, который тлеет в угольках. Примечание. Мудрец Самварта, брат Брихаспати, выглядел подобно безумцу, который бродит по лесам. Однажды Нарада направил к нему императора Нивритту, рассказав ему о том, как можно опознать Самварту. Царь, следуя указаниям, встретил святого и принялся умолять его о помощи в совершении жертвоприношения, в котором Брихаспати, побуждаемый Индрой, отказался участвовать. Самварта согласился, хотя и колеблясь, и позже провел этот ритуал, несмотря на гнев Индры. Индра попытался сорвать проведение ритуала, но оказался бессильным перед мудрецом. Смотрите книгу Ашваметха Парва Махабхараты. Сноска. Книга о жертвоприношении коня. 14-я книга Махабхараты, в которой повествуется о Самварте и Марутте,
а также рассказывается о том, как пандавы добыли полную золото-сокровищницу, необходимую для совершения жертвоприношения о рождении Парикшита, пораженного огненным оружием еще в материнской утробе и воскрешенного Кришной. Возврат к тексту. Его величие было подобно раскаленным угольям, скрытым тлеющими угольками. Каждый дюйм его тела наполнял окружающих живостью, и потому я испытывал освежающее чувство, просто находясь рядом с ним. Примечание. Ощущение мира или ананды – признак сатсанга. Сноска. Сатсанг – это общение с гуру, собрание людей вокруг просветленного человека с целью услышать истину, говорить о ней и усваивать ее. Возврат к тексту. Я попросил его рассказать мне о его состоянии. Его ответ был очень четкой и выразительной сутью сладкого нектара вечной жизни. Я не мог продолжать беседу с ним и почувствовал себя нищенкой, находящейся перед царицей. Тем не менее, я взмолился к нему, и он направил меня к тебе. И вот я искал прибежища у твоих святых стоп, подобно слепцу, который полностью зависит от его друзей. То, что сказал Самварта, совершенно не ясно мне. Я хорошо постиг учение Трипуры. Оно, несомненно, является стимулом к преданности ей. Она воплотилась в тебе, и она всегда пребывает в моем сердце. Но, в конце концов, что я смог обрести? Примечание. Молитвы к Богу эгоистичны только в самом начале, но они не только исполняют желания человека, но также очищают ум, поэтому преданность Богу растет в силе, и преданный не желает ничего больше, кроме Бога. Тогда Бог изливает свою милость, являя себя как его гуру. Господь, смиренно прошу Тебя объяснить то, что сказал мне раньше Самварта. Ведь я не смогу осознать цели до тех пор, пока она не станет мне известна. И потому, что бы я ни делал в невежестве, это выглядит только как детская игра. Раньше я умилостивлял богов, включая Индру, различными церемониями, ритуалами, дарами и предложением пищи. Потом я услышал, как Самварта говорит, что плоды всех этих действий весьма незначительны. Я считаю, что действия, которые приносят всего лишь пустяковые результаты, не имеют никакого смысла. Страдание – это не отсутствие счастья, но ограниченное счастье. Потому что по мере убывания счастья страдание возрастает. Это не единственный печальный результат действия, поскольку остается еще худший – страх смерти, который невозможно уменьшить никаким количеством действий. Мои религиозные практики в отношении Трипуры подобны этому. Все эти умственные концепции – не что иное, как детская игра. Практики могут быть в соответствии с твоими наставлениями или же чем-то иным. Опять же, они могут быть вызваны послушанием или нет, поскольку шастры по-разному это трактуют.
Сноска. Шастра – это священный текст, учение, религиозный или философский трактат, корпус писаний. Важнейшие шастры – даршаны, поэтика, грамматика, наука управления, артха-шастра, законоуложения, дхарма-шастра, эротика, кама-шастра. Этот термин также обозначает раздел знания, научную дисциплину, специальные теоретические знания и трактующие их тексты. Возврат к тексту. Медитации также могут отличаться согласно индивидуальным вкусам и характерам. Как это может быть? Преданность столь же несовершенна, как и карма. Как могут приходящие умственные концепции преданности порождать неприходящие плоды высшей истины? Более того, практики продолжительны и регулярны, и кажется, что нет конца этим обязательным службам. Я заметил, что Самварта Господь довольно-таки счастлив, будучи совершенно свободным от всякого обязывающего чувства в отношении к действию и его разрушительным плодам. Кажется, что он смеется над путями этого мира и беззаботно, уверенно продвигается вперед по дороге бесстрашия, подобно величественному слону, освежающему себя в озере тающего снега, когда окружающий его лес объят огнем. Я обнаружил его абсолютно свободным от какого бы то ни было чувства долга и в то же самое время совершенно счастливым в его осознании вечного бытия. Как он обрел это состояние? И что он сказал мне? Прошу, объясни мне все это и тем самым спаси меня из когтей монстра по имени Карма. Молясь так, он пал ниц и обнял стопы учителя своими руками. Видя, как Парашурама совершает это, учитель почувствовал, что он теперь готов к реализации. Шри Датта, сама сущность которого есть любовь, мягко сказал: «О, дитя Бхаргава, как ты удачлив, раз твой ум обращен таким образом». Подобно тому, как человек, тонущий в океане, внезапно находит лодку для своего спасения, так же и твои добродетельные поступки, совершенные в прошлом, теперь вознесли тебя к священнейшим высотам самореализации. Деви Трипура, которая есть сознательная сущность сердца, и поэтому она истинно знает о каждом все сокровенное, быстро спасает своих непоколебимых преданных из когтей смерти после проявления себя в их сердцах. Пока человек опасается этого кошмара, обязательства и долга, он будет находиться под его властью и не сможет обрести мира. Как может человек, ужаленный этой гадюкой обязательства, когда-либо быть счастливым? Так некоторые люди сходят с ума, как будто некий яд уже попал в их кровь и мучает все их существо. В то время как другие, одурманенные ядом обязательства, и не способны отличить благое от дурного. По ошибке они всегда вовлекаются в деятельность,
будучи обманутыми. Таков удел человечества, одурманенного ядом чувства долга. С незапамятных времен люди поглощаются ужасным океаном яда, подобно тому, как это однажды приключилось с путниками на горной цепи Виндхья. Объятые голодом в лесу, они ошибочно приняли обманчивые плоды за вкусные апельсины. Здесь сноска. Плод этого дерева величиной с апельсин содержит горькую студенистую мякоть. Нукс вомика. Возврат к тексту. И, обуреваемые страшным голодом, они съели их, даже не замечая горького вкуса плодов. И потом они стали испытывать страдания от ядовитых плодов. Приняв сначала ядовитые плоды за съедобные, их разум стал ослеплен ядом. Они стали искать облегчения боли. И в своей агонии они срывали и ели плоды дурмана, считая их плодами водяного яблока. Примечание. Дурман используется для извлечения ядовитого алкалоида. Отравление его плодами ведет к смертельному исходу или к безумию. Они обезумели и сбились с пути. Некоторые, ослепнув, упали в ямы или ущелья. Тела и органы некоторых из них были исцарапаны шипами. У некоторых отказали руки, ноги или другие части тела. Иные начали ссориться, драться друг с другом и кричать друг на друга. Они нападали друг на друга, размахивая кулаками, бросая камни, метательные снаряды, палки и так далее, пока в конце концов, придя в полное изнеможение, они не добрались до одного города. Они оказались у городских стен в сумерках, и стража не позволяла им войти. Не сознавая времени и места и не способные оценивать обстоятельства, они напали на стражу и были резонно избиты и прогнаны. Некоторые из них упали в канавы. Некоторые стали добычей крокодилов. Некоторые упали вниз головой в колодцы и утонули. Несколько человек, оказавшихся скорее мертвыми, чем живыми, были пойманы и брошены в тюрьму. Подобная участь ждет тех, которые, обманутые стремлением найти счастье, попали в ловушки главного надзирателя за деятельностью. Они сбиты с толку в своем безумии, и их ждет разрушение. Ты же удачлив, Бхаргава, благодаря чему ты превзошел это уводящее в сторону состояние. Исследование – вот коренная причина всего. И это есть первый шаг к высшей награде, к неописуемому блаженству. Как может кто-либо обрести защиту без надлежащего исследования? Недостаток рассудительности – это верная смерть, хотя многие пребывают в ее когтях. Успех сопровождает надлежащее обдумывание до тех пор, пока в конечном итоге не будет достигнут конечный результат, лишенный каких бы то ни было сомнений.
Необдуманность – вот вечная слабость дайтьев и ятудханов, асуров и ракшасов. Рассудительность – качество девов, богов, и поэтому они всегда счастливы. Сноска. Дайтьи – раса великанов, которые были противниками девов и сражались с ними из-за зависти. Ятудханы – демоны, наделенные колдовской силой. Асуры – демоны, злые духи, противники богов и людей. Ракшасы – угрожающие, класс демонических существ, противопоставляемых людям, обитатели лесов, осквернители обрядов, людоеды. Благодаря своей проницательности они зависят от Вишну и неизбежно побеждают своих врагов. Исследование – это семя, способное прорасти и превратиться в гигантское дерево счастья. Рассудительный человек всегда сияет над другими. Брахма велик вследствие рассудительности. Вишну поклоняются из-за этого. Великий Господь Шива является всеведущим по той же самой причине. Рама, хотя и был самым разумным из людей, из-за недостатка рассудительности пришел к поражению в случае с поимкой золотого оленя. Позже, благодаря должной рассудительности, он переправился на Ланку, остров расплодившихся ракшасов, и победил их. Примечание. Это ссылка на Раймаяну. Равана – извечный враг Рамы. Повелел одному из своих верноподданных принять вид золотого оленя и выманить Раму из его убежища, чтобы Равана смог силой схватить и унести Ситу, которая бы осталась на какое-то время беззащитной. Трюк удался, и позже разразилась великая битва, в результате которой Равана и другие ракшасы были убиты, а Сита была спасена. Так Рама отомстил ракшасам. Ты, должно быть, слышал, как Брахма, также однажды впав в безумие вследствие желания, действовал безрассудно, подобно глупцу, и в результате поплатился за это одной из своих 5 голов. Примечание. Изначально у Брахмы было 5 голов. Однажды Брахма и Вишну поспорили о том, кто из них кого превосходит. И тогда, прямо в этот момент, перед ними возник огромный столб света, и они удивились, что же это такое. Они договорились, что тот, кто раньше обнаружит конец этого столба, и получит право считаться величайшим. Вишну превратился в вепря и стал искать нижний конец колонны. Брахма стал лебедем и полетел к вершине. Вишну вернулся, ничего не достигнув. Брахма, уже отчаявшись и собираясь повернуть назад, натолкнулся на цветок пандануса. Он остановил рост пускающегося цветка и спросил его, откуда тот растет. Но все, что знал цветок, это то, что колонна не сходит из пространства и ничего больше. Брахма убедил его дать ложное свидетельство и объявил о своей победе в споре. Узнав об этом, Шива впал в гнев и отрубил произнесшую ложь голову Брахмы, объявив, что столб света – это и есть сам Шива.
Однажды Махадева необдуманно даровал благо некоему Асуру и был сам вынужден немедленно спасаться бегством из-за страха быть обращенным в пепел. Примечание. Как-то раз жил Асур по имени Пхасма. Он совершал свой тапас и обрел благосклонность Шивы. Здесь сноска. Тапас – тепло, жар, истязание, аскеза. Космический жар как универсальный космогонический принцип, лежащий и в основе мироздания, и в основе религиозного благочестивого поведения. Этот термин используется также для обозначения аскезы и считается одним из важнейших понятий в ряде систем индийской философии. Упанишады рассматривают тапас как добродетель, порождающую огромную силу. Традиционная философия Индии утверждает, что тапасом можно достичь чего угодно, вплоть до владычества над всем миром. С этой целью индийские аскеты, тапасики, предпринимали самоистязания, например, стояли среди 4 костров, расположенных по сторонам света на открытом месте, таким образом, что палящие лучи солнца действовали как 5-й огонь. Другим видом тапаса является обет стоять на пальцах одной ноги и так далее. В основе механизма действия тапаса лежит закон кармы, утверждающий равновесие причин и следствий. В соответствии с этим законом перенесенные аскетом мучения должны быть компенсированы равноценным количеством счастья. Возврат к тексту. Однажды Махадева необдуманно даровал благо некоему Асуру и был сам вынужден немедленно спасаться бегством из-за страха быть обращенным в пепел. Примечание. Как-то раз жил Асур по имени Пхасма. Он совершал свой тапас и обрел благосклонность Шивы, который появился перед ним и спросил, чего бы Асур хотел получить. Пхасма пожелал, чтобы простым прикосновением его руки любой объект превращался в пепел. Шива даровал ему это благо, и Пхасма захотел проверить свою способность на самом Шиве. Шива бросился бежать. Чтобы спасти Шиву из этого затруднительного положения, перед преследовавшим Шиву Асуром появился Вишну в облике сластолюбивой девы и принялся соблазнять его. Асур тотчас же влюбился в деву и начал с ней заигрывать. Дева попросила, чтобы перед тем, как обнимать ее, Асур отправился к источнику, находившемуся перед ним, и совершил омовение. Асур подчинился. Как только он коснулся рукой своего тела, он превратился в кучу пепла. Как-то раз Хари, убив жену Пхригу, стал жертвой ужасного проклятия, из-за которого ему пришлось пережить невыразимые страдания. Сноска. Пхригу проклинает Вишну, когда тот обезглавливает жену Пхригу Пулому, предоставившую убежище асурам. По этому проклятию Вишна был обречен 7 раз родиться среди смертных и в одном из этих рождений в облике Рамы разлучиться со своей женой Ситой. Пхригу сам вернул свою жену Пулому к жизни. Возврат к тексту. Подобным образом и другие девы, асуры, ракшасы, люди и животные терпели страдания из-за недостатка рассудительности.
С другой стороны, велики и доблестны те герои Обхаргава, которым рассудительность всегда оказывает дружескую поддержку и вечное преклонение перед ними. Обычные люди, становясь безрассудными, вовлеченными в действия из-за своего чувства долга, запутываются на каждом шагу. Если бы, с другой стороны, они вначале думали и только потом действовали, то они были бы свободными от всех страданий. Этот мир пребывает в путах невежества с незапамятных времен. Откуда может появиться проницательность, пока имеет место это невежество? Разве могут сладкие капли росы появиться в тропических песчаных пустынях, уже опаленных жарой? Подобным образом, разве освежающее прикосновение проницательности может быть найдено в раскаленном дымоходе печи столь долго горящего невежества? Проницательность, однако, обретается надлежащими методами, и наиболее эффективный из них также является и наилучшим среди всех. И это и есть высшая милость богини, которая пребывает в лотосе сердца каждого существа. Разве кто-либо когда-нибудь достиг какой-либо благой цели без ее милости? Исследование – это солнце, рассеивающее темную пелену тупости. Оно порождается преданным поклонением Богу. Когда высшая богиня Деви умилостливлена поклонением преданного, она принимает в нем облик Вичары и начинает сиять, подобно сверкающему солнцу его сердца. Примечание. Деви – богиня, Вичара – исследование, рассуждение, развлечение, проницательность. Поэтому Трипуре, высшей силе, сущности всех существ, благословенной, высочайшей, единому сознанию Шивы, которая пребывает как самость всех самостей, следует поклоняться искренне, в точности так, как указано Гуру. Предвестник такого поклонения есть преданность и достойная похвалы усердность. Предшествующей причиной этого опять же считается изучение Махатмии. Поэтому, о Рама, Махатмия была вначале открыта тебе. Сноска. Рама – сокращенная форма имени Парашурама, которая используется в данном тексте. Возврат к тексту. Услышав его, ты теперь сильно продвинулся вперед. Вичара – единственный способ обрести высшее благо. Я действительно беспокоился о тебе, и есть очень серьезная причина для подобного беспокойства. Пока ум не обратится от одолевающей его болезни невежества к Вичаре, это подобно тому, как врач беспокоится о находящемся в бреду горячке пациенте, пока он не увидит, что организм выказывает благоприятные признаки выздоровления. Если однажды Вичара пускает корни, то наивысшее благо во всех его аспектах будет обретено в этой жизни. До тех пор, пока Вичара отсутствует в человеке, этой наиболее желательной для рождения форме, до тех пор дерево жизни бесплодно и, следовательно, бесполезно. Единственный полезный плод жизни – Вичара. Человек без проницательности подобен лягушке, попавшей в колодец. Подобно тому, как лягушка в колодце, он не знает, что хорошо, а что плохо, и поэтому умирает из-за своего невежества в этом колодце. Таким же образом и люди,
тщетно рожденные Брахманди не знают, что для них хорошо, а что плохо, и рождаются только для того, чтобы затем умереть в невежестве. Сноска. Брахманда – яйцо Брахмы, то есть Вселенная. Ошибочно принимая бесстрастие, вайрагью, за страдания, а мирские удовольствия за счастье, сукху, человек страдает в круговороте рождений и смертей, подавляемый могущественной силой невежества. Даже одолеваемый страданиями, он не прекращает дальнейшего потакания предшествующим причинам, то есть богатству и так далее. Подобно тому, как осел продолжает преследовать ослицу, даже если она лягает его своими копытами сотни раз. Это похоже на человека и мир. Но ты, о Рама, благодаря проницательности превзошел страдания. Так заканчивается глава 2 в Трипура Рахасья.